cheated me and made. Сам себе Магеллан, изведать мир дай мне только повод. Ведь что мы видели с тобой, кроме бетонных серых коробок? Я знаю все оправдания, но нет причин, чтобы отказаться увидеть земные красоты. Если хотим мы напиться свободы, пакуй зеленый чемодан, огненная вода, дым из ушей, воду кувырок. Не верится, что дома был еще вчера, и точно уж в реальность верится с трудом. Здесь очень красиво, но нам идти дальше. Вот это дело, рыбалка, пикничок. Кидай, брателло, пожитки в рюкзачок. И на рыбалку, на речку, к костерку, на рыбалку. Окунь, да? А так он и держится за рыбу буквально. Нифига себе. Нифига, так я еще рыбу не ловил. Ну-ка, открой пальцы пошире ему. Бля, я только боюсь руки сувать. Вот это дело, рыбалка, пикничок. Кидай, брателло, пожитки в рюкзачок. И на рыбалку, на речку, к костерку, на рыбалку. Since I met you, I think of nothing else. When you were close to me, could hardly catch my breath. And I can tell that you felt the chemistry too. So what you gonna do? What you gonna do? Вот это дело, рыбалка, пикничок. Кидай, брателло, пожитки в рюкзачок. Gravity is tight. Треск, треск.